чемпионат Украины по боксу проходил в Черновцах среди женщин. И вернулась в соревнование Вика Панкашкуль. Вика занимается все, у нас в секции 6 лет. Проигрывала, проигрывала, выигрывала, проигрывала. И сейчас победила чемпионат в области по боксу. Поехала в Черновцы.

да, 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 да. Иди, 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 иди. ты, нож! да, отлично. Есть. Yes. Резко, резко, пошла, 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 пошла. Да. Сверху, Вика. Сверху, Вика.